Я видел перерубленного гада, облитые сукровицей и слизью собственных извержений. Он еще корчился и, судорожно поднимая голову, выставлял жало. Он грозил еще, грозил бессильно. Я прочел Левьетон о позрительного писаке, захлебываясь собственной слюной, вываленной в гное собственной мерзости, он тоже корчился и кривлялся. Он упоминал о барьере, он предлагал поединкам омыть свою честь. Свою честь! Я вспомнил о том перерубленном гаде с его бессильным жалом.